Всем доброго дня на объекте. Ребята по малярке подготавливают основание, прежде чем приступать к обработке стен, шлифовке, зачистке, грунтовке, шпаклевке. Теневой плинтус, ставится вкладочка, показываю, вот она, вставляется вовнутрь, скотч деликатный клеится, и последующая будет оттяжка уже, чтобы все чистое было, и минимизировать пыль туда и риск поцарапать чистовое покрытие.